Доброго ранку, з вами Сергій Натенко, знову ж таки нагадує. На... Ви слухаєте Радіо Миколаїв 92 fm Я обіцяв, що ми піднімемо тему відносин. Ну, особисто у мене відносини з жінками не були довше трьох місяців, здається. Mm. Так, так, mm. так, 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 mm. иногда... я так. Вже о говорити. <сум> так, з нами Руслан Ткачук, до речі, психотерапевт, гештальтерапевт. Я от думаю, що ж таке? Мене, мене одна дівчина запитала. Каже, ну, тобі, напевно, важко з дівчатами. Я думаю, може їм важко зі мною. Хто, хто знає, або воно навзаєм йде. Але так чи інакше, ну, довше трьох місяців, то, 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 то так воно і не було. Ну, така якась магія. Ну, у когось може взагалі відносин нікого не було. Mm -hmm. А от у мене така історія. І хочеться все ж таки розібратись, Руслан, що таке? как доотрывали, видносины, uh -huh. отношения, как их будувати, и взяли, вот про чем вы размывали, вы говорите, что даже можно поэтапно их разбить, mm -hmm. так все это понятно. было, вот это хочется почувствовать. Uh -huh. Ну тут смотри, у меня во-первых, ну есть что сказать вот про какие-то теории, да, но и мне да сейчас такое, там интерес, скажем, скажем, такое любопытство, да, к тебе, а что ж такое, что ж с тобой происходит, -то uh -huh. вот uh -huh. на этом этапе трех месяцев, что там uh -huh. с тобой Случается, что раз и все отношения заканчиваются. Но mm -hmm. это такое. Mm -hmm. Да. Что важно понимать про долгосрочные отношения, ну, прежде всего, хорошо бы знать, зачем это вам надо. Mm -hmm. В смысле, зачем, э, ну, в смысле, в чем ваша мотивация, зачем вы туда идете? Потому что, ну,. По мнению там многих людей и по моему в том числе, чтобы построить долгосрочное счастливое отношение, ну это большая работа, большой mm -hmm. труд. И если уж я подписываюсь как-то, да, собираюсь в них идти, то хорошо бы понимать, зачем я туда вообще лезу. Mm -hmm. Mm -hmm. Потому что, ну там будет и неприятно, и страшно, и больно, скорее всего, может mm -hmm. быть. Вот. Очень редко какие там отношения, все время там длятся счастливо, счастлива, да. все на одной волне, там, там идеально совпали. Ну, крайне маловероятно, угу. То, что там одна десятая, сотая процента угу. пары, это, ну, вот, там исчезающе мало. Ну и чтобы ну, что-ли выстроить эти там отношения, да, важно понимать, что ну, все отношения, ну, они развиваются по определенным законам. И чаще всего выделяют такие три большие там этапа. Первый этап там условно назовем его конфетно-букетный период. Угу. Это там когда, да, влюбленность, закоханность, там, да, розовые очки у моего партнера только только там достоинства, там это недостатков нету, он пахнет только цветами, ну и так далее. Вот. Обычно он там к серьезных там, отношениях длится до трех лет. Два, два с половиной, три, там, иногда меньше, там, иногда больше. В среднем вот так от двух до трех. А после этого как-то потихонечку уровень гормонов спадает, да, вот эти вот очочки розовые потихонечку туман такой как развивается, начинаешь видеть человека рядом, найти со всеми да его недостатками косяками неудобствами там и вдруг выясняется что он там не совсем такой как вы его себе видели угу. и тогда начинается вот а, встреча с ну, различиями угу. да? оказывается мои ожидания не совсем оправдались вот на вот этом этапе очень часто отношения ну испытывают первый кризис да и очень угу. часто там разваливаются. Mm, да, ну, такую что... фразу я свою чув. ты руинуешь который я склала, Ты понимаешь, так, да. Но ты же не обязан, соответствовать mm -hmm. тому образу, который она склала про тебя. Там что-то еще. <laughs> да, мало ли кто, что нафантазирует. а завтра кто-то придет и скажет, слушай, а у меня про тебя другой образ, mm -hmm. а потом придет третий, да, и скажет, слушай, Сереж, у меня про тебя такой образ, это такой, а кому соответствует? Что mm -hmm. делать? Понимаешь, ну это ответ тут, в смысле, соответствовать mm -hmm. себе, ну и показывать, что... Я, Мы вообще-то разные, да, я это, я, я, я это Руслан, ты угу. это Сережа, угу. она это она и такое. Вот. Ну и третий этап это когда вот все-таки встраиваются в жизнь текущую, в актуальную жизнь, образы не нарисованные, угу. а такие как реальные образы партнеры и как-то с ними взаимодействуют. И вот если вот говорить о. В том, что мешает строить долгосрочное там отношения, то я бы говорил в первую очередь: ну, какая-то такая ключевая штука это нетерпимость и неумение, что ли, встречаться с различиями. Угу. То есть, вот то же самое, что и происходит в твоем случае. У нее образ один, она себе нарисовала, а тут ты Сережа появляешься другой. И это различие. Угу. Не совпадает. Угу. И что она делает? То есть, я не могу. Думая про мой будни, Да, думает про мои не все, следующие там, а и как там, понимаешь, да? Вот, нету возможности, ну, нету возможности там у человека встретиться с тем, что отличается, и что я буду делать теперь? Ну, такая штука. Вот, и в этом смысле я всегда, ну, и вот, и почему я начал с мотивации, да, это та штука, которая, тянет, толкает меня в эти там отношения. Mm -hmm. Если я понимаю, зачем, mm -hmm. что мною движет, что я хочу в этих отношениях получать, что я получаю, или допустим, я хочу отдавать в этих отношениях mm -hmm. что-то, да? Ну чаще всего что получает: заботу, внимание, безопасность, mm -hmm. ласку, тепло какое-то, да, вот эмоциональное такое. Если я это получаю, тогда я могу как-то поднатужиться, собраться с силами mm -hmm. и попробовать повстречаться с Uh -huh. с какими-то и ну, такими неудобными что ли состояниями uh -huh. когда мы находимся в отношениях и тогда вот это такой баланс что то что меня тянет в отношения, что то uh -huh. что меня отталкивает эти эти ну два вектора есть всегда они обычно сложены на сочиненные, то есть очень многие вещи могут оставлять в отношениях а очень многие вещи могут отталкивать там из отношений Uh -huh. Поэтому и тут, ну, важно понимать, что меня тянет, и что меня отталкивает. Когда я это понимаю, ну, я такой более свободный, я могу там как-то более-менее жить, там, играться, в смысле понимать, а мне надо оставаться, и, ну, как-то мне не надо там оставаться, а мне подходят отношения эти, или не очень подходят, ну, и uh -huh. так далее. Ну, вот как-то так. У нас за часом вже от зараз мають бути другий випис новин, але після я хотів вже розглянути такі питання: як чому часто ми будуємо якісь відносини, які не вдалі? І як, як взагалі підбирати собі партнера? По-перше, чому ми підбираємо поганих партнерів? Mm -hmm. Ні, поганих yeah. це погане слово. Ну скажи так, невдалих партнерів, невдалих. І як підбирати все ж таки правильно? Це mm -hmm. так, да, кашняке важке, важке питання, але я думаю, ми спробуємо на нього відповісти. Зараз би хотілось почути, чому часто ми обираємо якісь невдалі епізоди, невдалі пари, ті, що розстаються? Ну, частіше ми чуємо такі розмови. Чему вот мы вышло, стымный он на стейный вышло, mm -hmm. Чему так ведь бывает? Ну, чаще всего пока вот отношения вот такие у, скажем так, молодых людей, там, 20, да, mm -hmm. лет где-то, или до 20, то, как правило, в отношениях вот между собой начинают проигрываться неосознанно, а там автоматически какие-то родительские сценарии. Mm -hmm. То есть... Это меня свидетельства, правильно, мне 24 рока и... Ну, скорее всего, да. Ну, может, стасоваться, правильно? Очень, да. Ну, угу. я как-то скажу, а ты прислушайся, там. Добро. Отзывается ли оно тебе угу. или угу. нет. Вот. Я к тому, что ну это, и, это нормально, да, потому угу. что когда ребенок-подросток вырастает, он видит пример в качестве, ну, у него есть и своя семья, и он видит, как строятся там отношения между мужчиной и женщиной. Угу. На примере своего отца и мамы. Угу. Да и поэтому очень часто, когда молодой человек вот вырастает, да, вот и вступает в какую-то пору там отношений уже самостоятельно, угу. очень часто, бессознательно, угу. проигрываются похожие сценарии. Uh -huh. то есть вот он скорее всего будет себя вести примерно похожим образом uh -huh. это не там не касается каких-то конкретных скажем так эпизодов но вот взагали статистика да вот uh -huh. если папа маму там одарил цветы там помогал по хозяйству то парень сын скорее всего будет склонен также похожим образом и вести себя uh -huh. и в своих отношениях да и очень часто начав отыгрывать вот эти там родительские сценарии, люди встречаются с тем, что оно им как-то не подходит. Вот не оно. И это тоже нормально, да, потому что молодые люди не их родители. Они живут в другое время, да, у них другой опыт и так далее. И часто получается, что что-то вроде делаю то, что знаю, то, что привык, то, что видел. А что-то мне, как в том, ноте, все хуже и хуже. Uh -huh. Да, и что я пью, пью, а мне все хуже и хуже. И, конечно, что-то происходит сильно не так. И вот если знать хотя бы, что, может быть, я начинаю проигрывать что-то, то, что было в моей там, родительской семье, то можно встретиться с тем, что я не обязан соответствовать и продолжать такие же сценарии. Я могу на самом деле выстраивать другие. Вот, это вот самая частая причина неудачных там отношений. Опять же еще одна это вот mm -hmm. то, что я уже говорил мотивация. Да, если я не понимаю, зачем мне, то я тоже могу быть в этом смысле неуспешен, да, потому mm -hmm. что если я не знаю, зачем я пошел в магазин, то я могу там бродить часами и ничего не купить. Mm -hmm. Поэтому важно понимать, чего я туда иду. Ну, я может честно ответить, чему-то... По-перше, хочеться сказати досвід, ось, тому да. що і дає досвід. Mm -hmm. А по-друге, ну, як і багато хто в нашому житті, я хочу сім'ю колись у майбутньому mm -hmm. дітей, ось а без довготривалих відносин. Може, діти можуть і десь з'явитися, але сім'ї не буде як, mm -hmm. такої, такої, як я, я собі уявляю. Mm -hmm. ось, тому, ну, Вот такие два мотиватора. А почему я по-первых сказал то, а по друге семья. Хотя может и варте якось это меняться Очень интересно, но очень важно то, что ты правда сказал первый uh -huh. опыт, а потому что вот у меня в числе там одних из причин это да неудачные отношения могут быть опытом для людей, uh -huh. да, чтобы ну построить удачное долговременное, там необходимо какое-то время это понабивать себе шишек uh -huh. получить какой-то свой личный опыт удачных неудачных там, отношений как начинать как завершать как развивать uh -huh. как со своей там девушкой какие-то а, знаковые даты приходить там а, дни рождения новые uh -huh. года там какие-то годовщины да это все на самом деле опыт мы ну мы все на этом учимся uh -huh. Вот и если там обращаться к тебе, вот ты сказал, что там дольше двух-трех месяцев толком не было, ну может тебе и достаточно, может mm -hmm. тебе и пока не надо, может тебя пока и не тянет туда. Mm -hmm. Может быть, тянет, но тогда ты бы там как-то задавался вопросом, от а чего? А что ты уходишь, что я ухожу, что там со мной, да, и так далее. То, ну, так. Вот. ну и... конкретно зараз я почал задавать испытания у да. с этого эфира. И как? Ну, Или это пока только вопросы, а ответов пока нету. Я вам так скажу, я відчуваю себя себе у мене немає паніки, я просто uh -huh. задаю питання, и uh -huh. і чомусь, эм, Я чомусь не шкодую, що цих відносин ніколи не було довго тривало. Uh -huh. я не шкодую, чомусь не панікую. и вот так, ось так відбувається. Хоча наче хочеться, а з іншого боку, якось і спокійно так відношусь. Може там треба було б якось більше, може, мотивації поки що нема. Ну це так. Mm -hmm. Якщо от зараз конкретно відповісти, не готуючи відповідь да, за заздалегідь. Це те, що я конкретно у ці секунди відчуваю. А там, ну, подивимось, подивимось. Я правильно тебе би що якщо там обречася к твоєї емоціональної сфері до да, тілісної, тобто mm -hmm. ти говориш спокойствие, паніки ніту. Тобто mm -hmm. я как будто ну в этом смысле нормально, все устраивает. А вот от головы, как бы ты так, ну вот, а как же отношения? Я же когда-то семью, да, какие-то мысленные какой-то такой, да, какой-то там рациональный. И он тебе погоди, надо же в отношения. А ты так нормально все. Ну, вам честно сказать, а вот зараз будет смешно трохай. Ну, давай. Ну, я вичевающий, я починаю. Зараз. От, от старіше, ти 24 роки. Зараз всім смішно, тому що це мало, особливо для чоловіка, мало 24 роки. Бо деякі чоловіки можуть і в 35 будувати сім'ї, і в 40, і в 30, це нормально. Mm -hmm. Ось, але я відчуваю, що годинок вже тікає, і оце мене підганяє. От от єдиний мотиватор. Добре, що це погане, але поки що, це майже єдиний мотиватор, це час. А що таке годинник тікає, тобто час? Що ти от, як переживаєш до, коли а, ти так говориш? що ну, годинник я, тікає? я не хочу як вам висловитись, не хочу танцювати на випуску моєї дитини у 11 класі з крапельницею і бути сімдесятирічним дідуганом, який і таким старим батьком. Я не хочу, щоб це було, не знаю, моя перша дитина була у 40 років чи. Хоча і це нормально вважає, але мені не хочеться. Мені хочеться побачити своїх онуків. Ось так. Я не знаю, як пояснити цей такий маленький страх, але mm -hmm. я, я хочу дійсно побачити своїх онуків. Я хочу побачити, як моя сім'я. Я хочу спокійно бути. Все, все добре, все. Ми все влаштували, можна її ну, померти спокійно вже все. Ось так. Ну... Я вот так поясню. поясню. Ну, тогда я, я бы предположил, что, похоже, тебя туда подгоняет какой-то страх. Uh -huh. Пока непонятно чего, uh -huh. вот, ну, ты несколько штук сказал, но я бы тогда, в смысле, предлагал, что страх тебя как-то заставляет как-то uh -huh. вот, толкаться туда, потому что что-то uh -huh. с тобой происходит такое. И страхи тоже являются одним из одной из причин неудачного построения, да, uh -huh. а, там отношения, да, потому что если я туда бегу из страха, то uh -huh. вряд ли что-то хорошее может не получиться. <с> да>. <с> да, не очень такая uh -huh. хорошая мотивация, с тобой согласен. Вот и еще в качестве там одной причины, почему не получается построить, это ну такой знаешь, способ не встретиться со своими трудными какими-то переживаниями. Mm -hmm. вот, вот это. Может... промынул а, в... Да, да, да про, те, комнате, да. про те вот отношения, которые почему-то не складываются, mm -hmm. да? Особенно если прослеживается там определенная закономерность, вот как в твоем случае, mm -hmm. да? Mm -hmm. <laughs> То есть 2-3 месяца, опа, новая девушка, 2-3 месяца, опа, новая девушка, опа, Но это уже интересно. 2-3 месяца это кращий выпадок, там поменьше бывает термин. Может меньше. быть, не, да, да. Да. А я про то, что похоже вот может быть, доходя вот в своих отношениях до этого периода, угу. ну ты там эмоционально, не знаю, как-то психологически приближаешься к ней настолько, угу. и вдруг появляется какое-то свое непривычное, трудное для проживания тобой состояние, вот угу. страх, как мы предположили, да, вот угу. ходом раньше, да, и может быть, чтобы не продолжать с ним встречаться твои отношения резко заканчиваются отчасти угу. а по твоей а, этом инициативе. инициативе и опа все начинается сначала страха нету все хорошо а тут а следующий а это же переверено тропа тут я уже знаю мы уже это, можем так. идти на скажем так очередной веток да ну то есть если бы ты пришел ко мне как к а, психотерапевту, там и спросил да у тебя uh -huh. был бы запрос слушай Руслан uh -huh. а что у меня не получается uh -huh. строить uh -huh. отношения дольше трех месяцев uh -huh. и вот это мы с тобой как-то проговорить uh -huh. А то я бы тебе предложил, ну, как одной из версий, слушай, uh -huh. Сереж, а не кажется ли тебе, что ты пытаешься с чем-то не встретиться uh -huh. Uh -huh. в этих отношениях, uh -huh. может быть со страхом? Ага. и тут ты такой, а -а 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 -а! и что-то с тобой бы начало происходить, возможно? ну зараз, мы на я думаю, что это Одна з причин, чи це може основна причина. Ну, зараз ми ще розберемося. Mm -hmm. Я пропоную коротку музичну паузу, mm -hmm. і далі в мене будуть такі два важливі питання: все ж таки, як обирати м -м, пару, яка підходить тобі. Mm -hmm. І ще важливіше питання, як зрозуміти на початкових етапах, що пара не підходить, бо ми mm -hmm. часто помиляємось. Почнемо з першого найприємнішого, як зрозуміти, що пара все ж таки підходить. Ой, так, такой так, вопрос так, вроде бы звучит просто. Долго-долго расповедать, так? Да, но рассказывать можно просто, можно долго. Mm -hmm. а, смотри, вот я уже говорил сегодня про то, что в отношениях всегда существуют какие-то импульсы силы, которые сближают, mm -hmm. и те, которые отталкивают. А, вот я считаю, что как понять, что пара подходит, если в отношениях вам больше хорошо, mm -hmm. чем плохо. Вот, mm -hmm. наверное, так. Mm -hmm. Да, то есть если я получаю в отношениях все-таки больше того, что мне подходит, то, что мне, то, что mm -hmm. мне нравится, то, что меня греет, mm -hmm. то, что мне приятно, то, что мне хорошо, и тогда то, что какая-то вот такая не очень комфортная, оно как-то компенсируется ним mm -hmm. и все-таки тянет меня больше. Мне, знаете, еще лекают силы шлюбы, когда распадаются 10 в как счастливого подружнего жития. Ну, я думаю... Опа, а як, як це передбачити? Якщо ти 2, 3, 5 років от, нормально живеш з єдиною, вже можна все, ти її перевірив повністю. а mm -hmm. потім шлюб, потім ще декілька років, там, 7, 5, 10, і все, все розходиться. Оце, я не знаю, чи можливо таке передбачити. Ну, на самом деле вряд ли такое можно предвидеть. Я скорее э, бы предполагал, что в этом случае были какие-то силы, которые uh -huh. ну, не осознавали партнеры. Uh -huh. Или эти силы были ну, осознаваемые, но которые э, заставляли их быть вместе. Uh -huh. Ведь на самом деле скреплять отношения, держать людей вместе может не только приятное, uh -huh. может и неприятное. Uh -huh. Ну, например, совместная жилплощадь, которую никак поделить, а жить негде, mm -hmm. а зарплата не позволяет платить за отдельное жилье. И живут люди вместе mm -hmm. формально рядом, но по сути чужие друг другу. А, иногда люди могут оставаться вместе из-за детей. В смысле, им бы самим, если бы не было ребенка совместного, уже бы разойтись. Mm -hmm. Они точно про это понимают, знают, как-то хорошо там осознают но ради детей продают там, продолжают там оставаться рядом и играть как-то перед ребенком. А для самом... детей это Смотри, вообще-то не очень хорошо обычно, да, потому что, ну, дети, они считывают все на эмоциональном фоне. Здорово очень. О, цеоны и, и маэстрей Конечно, считает. и поэтому они на самом деле фальш, ложь очень здорово чувствуют. Угу. Поэтому на самом деле не очень хорошо, но это в какой-то долгосрочной да, перспективе. Но угу. кажется, что вот здесь рядышком, если мы будем вместе, то тогда у нас там какая-то угу. семья там там как-то там ребенок растет в полной семье, то это вроде как считается лучше. Но... Ну, якось важит это, например, наследки, подружнего життя або разлучения? <клес> Из чего наследки будут есть? <клес> ну, конечно. Mm -hmm. Ну, и в этом смысле вместе пару может там удерживать не очень, как хорошие силы. Mm -hmm. Да, и вот то, что ты говоришь, вот вроде бы нормально там, это самое 10 лет. То есть, я знаю примеры, когда там пара оставалась в отношениях там они договорились что угу. пока ребенку нашему не будет 16 лет и там этот ребенок вырос и они сразу там развелись но эти все господа они как-то так жили не очень хорошо как я понимаю ну очень разные случаи бывают угу. и, и поэтому как понять что пара подходит угу. ну вот я считаю свое внутреннее состояние если мне лучше чем хуже рядом угу то тогда значит наверное подходит и если вернуться к э, вот тому моменту немножко ты спрашивал да что нужно чтобы построить прочное там отношение, важно понимать какую концепцию э, отношения получаются прочные еще когда с, с партнером мне хорошо мне лучше чем когда я один без него угу. то есть когда я один и мне неплохо угу. То есть, ничего со мной не происходит такого, что меня тянет колбасить, надо точно на кого-то подцепиться, повеситься, за кого-то спрятаться, кем-то прикрыться. Угу. Вот это тогда мы говорим скорее про зависимое там отношение, когда… Цены я добра, правильно? Ну, не очень хорошо, угу. да, потому что э, человек сам не может справляться с какими-то жизненными вызовами, угу. жизненными вопросами, э, ситуациями, и ему нужен второй, чтобы прикрыть его в этом месте. Угу. Вот. Если каждый э, из партнеров худо-бедно, но может, то есть uh -huh. идет в отношении не из страха, не из потребности ну, просто выжить, а то мне капец грубо говоря. Uh -huh. А из того, что мне с тобой лучше, чем без тебя, но без тебя мне тоже окей, uh -huh. то тогда и получается, что нет uh -huh. вот, ну, какой-то такой западающей, скажем так, истеричности. Вот. Uh -huh. Надо! обязательно там замуж выйти, жениться, а то, а то что. Ж... А поздно, ж... да, непонятно. Поздно будет, там, часики тикают. Mm -hmm. может, так страшно подумать, что девчата думают эти 24 роки, если у меня даже думки такие а ну, mm -hmm. может быть, мы об этом когда-то узнаем, может быть, нет, я не знаю. Я думаю, Николай. <laughs> может, это и неплохо. Так, а вот интересно, цікаво... От, добре, цим розібралася, я думаю, може, і час ще й допоможе довго тривало якось зрозуміти, чи підходить, чи не підходить. Тут багато факторів. Звісно. А от як зрозуміти на початкових етапах, що пара точно не підходить? Чи навіть по іншому питання задам, зараз ви обрати, як <кій> на що краще відповісти? Іноді навіть розумієш, що не підходить, але щось голову паморочить, щось, ну, може там, а ну, це краще, ніж бути одному, це краще, ніж. Там хтось там інший, тому що цей партнер, ця дівчина вона йде, робить три роки, кроки вперед мені, а там інша дівчина тільки один крок в мою сторону, mm -hmm. і сіє простіше. Ось. І от мені цікаво, як от не обманути самого себе. Тобто як зрозуміти, що пара не підходить. Ну, В этом смысле главный какой-то ключевой момент ⁇ это уметь прислушиваться к себе. Назовите это как хотите. Интуиции, внутренний голос, там, не знаю, все что угодно. Да, но если я вспоминаю свои какие-то отношения, неудавшиеся, да, которые были в моей жизни раньше, то в каждом из них вот наступал такой-то момент, когда я вдруг понимал, что опа окажется, а у нас что-то не очень клеится. Угу. и через какое-то время эти отношения заканчивались, угу. да, то есть я бы в первую очередь предлагал там ориентироваться на свои какие-то, не знаю, фишечки, знаки, не знаю, обычно, угу. ну, свой внутренний голос обычно не врет. Просто а, не все умеют а, его слышать, к нему прислушиваться, uh -huh. считывать, что ли, свои знаки, uh -huh. да, которые подает им там, не знаю, подсознание, да, если хотите, вот. И потом надо же еще и довериться ему. Uh -huh. Момент первый засечь, uh -huh. момент второй там наделить смыслом и момент третий последовать ему. Зрозумів, у нас, от я подивився, на годинок, вже дві хвилини залишається. Mm -hmm. Останнє таке питання. Mm -hmm. Часто ми шукаємо партнерів, які схожі на нас. Mm -hmm. У мене такі були випадки, коли, наприклад, дівчина зі мною там не звертає увагу, то ти починає співати пісню, а це її якась улюблена пісня. Вона про це не не казала мені. Mm -hmm. І вона починає підспівувати, і, і вже якось відношення до мене міняється, тому що у нас є ще спільне. Ось, mm -hmm. і це просто пісня. Ще може бути там зовнішні, ще якісь там е може, якісь там не знаю, звички. Ось, мені цікаво, наскільки це правильно шукати собі подібних. Це взагалі, я бачу, що багато пар вони схожі один на одного. Але от, думаю, чи є це правильно. Ну, ти знаєш, в той часті, що якісь речі, які будуть об'єднати, це mm -hmm. скоріше хорошо. Mm -hmm. да, потому що коли в парі є. общее увлечение, общие дела, общие темы, угу. общие какие-то темы, ну, общие какие-то сюжеты, на которые пара может говорить, и они в этом смысле примерно в одну сторону смотрят, это то, что сближает, это вот в ключе тех сил, которые там объединяют. Еще в этом смысле важно понимать еще такой момент, что если пара из своего круга общения, то это обычно вроде тоже нормально, да? Потому что ну, у них общий, там, грубо говоря, там, уровень доходов, привычки, менталитет это тоже что сближает. Uh -huh. И в этом смысле, если насколько правильно э, искать себе партнеров, ну в этом смысле что-то будет больше сил, которые вас будут сближать. Uh -huh. Если чем вы, скажем так, разнее, uh -huh. тем больше там, затруднений и напряжения будет в отношениях. Обычно где-то так получается. Ага, сразу Добрый На жаль, часу, як завжди, на все не вистачає. Да. Так. так, так на, всі, на всі питання з, з тих задати. Так, да, і ще залишилось парочку. Ну так, ну добре, але так чи інакше ефір закінчується. Я хочу сказати, ще раз нагадати, що це останній ефір в цьому році у мене. Угу. А після нового року, можливо, побачимось, а може не побачимось, можливо, буду в ефірі, а може, не буде. Як карта ляже. Угу. Я хотів сказати, що це було дуже важливо для мене, що всі мене слухали. нас слушают, наше радио uh -huh. против там, 8, 8 месяцев моей работы, поэтому мне приятно. И от ваших телефонных звонков, и от всего, и от уваги, и от того, что вы просто нас слушаете. Вам дякую, всем хорошего дня. Руслан, дякую, что пришли до нашей студии. Спасибо, что звал. Uh, удачи, друзья, до свидания.